Ну, всем привет! С вами снова Лили Лопата в активной чихающей жизни. А вы знаете, в принципе, как чихают люди по-разному? Например, как чихают люди мытышинники. Пчуи. Как, например, чихают люди, страдающие биполярным расстройством. Как чихают люди с плохим вестибулярным аппаратом. Как чихают люди, у которых плохой кишечник. Сука! Где здесь туалет? Как чихают повара в ресторанах. Сука, ну будет салат оливье.